Респираторные заболевания. Как это тяжело и плохо. Все время кашлять, все время болеть каждый месяц. То ОРЗ, то РВИ. Ну и есть один секрет, если вы не хотите, то есть если вы не гуляете по 7 часов в день на улице, не занимаетесь активно какими-то видами спорта, не занимаетесь крестьянским трудом, то есть если вы просто гуляете с коляской или ходите по магазинам, это не то. Но вот если вы убираете снег, подметаете веником, гребете лопатой, то вот это правильное движение. Или какую-нибудь зарядку делаете на улице, находясь в течение минимум 7 часов. Вот. Тогда вы не будете ничем болеть. Или вы бегаете там максимум, минимум километр, так, 500 метров можно побежать, там остановиться, потом еще побежать. Вот. Ну так, километр набегать, так, уже или через день уже не будете болеть. Но если все-таки вам некогда заниматься здоровым образом жизни, то есть такая травка тысячелистник. Она цветет все лето зонтиками. В аптеках продается некачественный тысячелистник. Его надо собирать самим, да это и немного. То есть нужно собрать горсть тысячелистника в год, чтобы хватило на 1 стакан. Набить этот стакан зонтик эти цветами, не травой тысячелистника, а вот эти цветочки срезать, вот эти зонтики цветочные срезать, чтобы как можно меньше было всяких стебельков, одни цветочки. Залить их кипятком. Крутым кипятком можно залить целый стакан. Будет глубокий, можно разбавить. Но главное, чтобы был стакан. Выпить этот стакан тысячелистника нужно перед сном, чтобы не вставать даже в туалет после того, как вы этот стакан выпили, разбавленный стакан. Можно запивать чем-нибудь, если прям уж совсем. Это нужно сделать только 1 раз в год, но это нужно делать каждый год, чтобы не болеть. Можно недельку попить, если прям хотите перестраховаться. В недельку по стакану перед самым-самым сном, когда уже сходили в туалет, когда уже больше не надо вставать, ничего не забыли. Все легли и прям вот его выпили перед сном. И заснули. Вот. Не просыпаясь. Такое действие этого тысячелистника. Можно с медом, можно с лимоном. Это, говорят, это усиливает действие. Но он настолько мощный. Буквально во время разгара, в самый кризис фолликулярной ангины, вы можете проснуться абсолютно здоровым. Вот такие чудеса творит эта трава. Нигде, ни в каком травнике, ни в какой книжке, нигде вы этого не услышите. Эта информация только от меня и еще от 1,5 человека. Вы можете это где-то... Но так нет. Удачи вам, чтобы не болеть. Ничего не делает для этого.